что, просили. Просили зиму. А ты вам зиму. Ой, еще и болезнь-то задолбала. С кашлями, соплями. С одной стороны, зима, конечно, прикольно. Зима — это хорошо. Кто не в теме, тот понимает, о чем речь. Воскресенье. Хорошо снега. Снежку. Снежку-то сильно не подбросил. Можно сказать. Только для придания белизны. На самом деле снежку-то не очень. Общее настроение понятно. Стоять, греть дизель на месте — бесполезное занятие. Все равно не нагреется. Но если время есть, то смысл какой-то в этом есть. Если по делу торопишься, то не очень. Да, в этом году и так вот не знаю, что лучше на самом деле. Подун или болезнь. Ни то, ни другое. Не удовольствие. Подун хотя бы понятно из-за чего. А болезнь-то это как наказание. Причем болезнь не простудная, а именно бактериологическая, судя по разговорам соседей. Вот сейчас пока покружу тут огородами, так и нагреется машина, и окно попачет. Да. Так вот эти праздники ждешь. А чего ждешь, собственно, непонятно. Ничего не работает. Все как-то нарушается течение жизни обычной. Все становится непривычно. Но надо радоваться, это ж типа праздник. Хотя цепочка праздников только начинается, по сути. Через 2 дня у нас что, Рождество, да? Теперь уже православное. А потом что у нас? Ну и потом пошел Старый Новый год, Крещение.
короче говоря, комплекс, январский комплекс работает. Ой, интересно, да? Солнышко, как оно. Такое не часто увидишь. Интересно, работает кто-то уже или нет? В воскресенье. Не видать. Не видать, чтобы кто-то работал. Тиририм. Загадочная. Табакерка только работает. Табакерка, понятно, это же самая нужная в жизни вещь. Табакерка. О! Веселые. Нет, продукты уже работают. Сельхозпродукты. Натурпродукты работают. То есть жизнь идет, люди снова начинают кушать. Но это радостное событие. Значит, аппетит есть у людей. Ну вот такая у нас зимняя тут сказка получается. Латали, все равно дырки. Честно говоря, еле поднялся, голова тяжелая. Думаю, да ну его нафиг, молоко это не поеду никуда. Походил, побродил. А не поеду я никого обгонять. Тут недалеко. На 3-й скорости проеду немножко. Не хочется мне маневрировать по этой дороге активно. Я никуда не спешу. В конце концов, воскресенье. Музон какой-то веселый по радио. Не включишь же вам. Сейчас начнется истерика на ютубе. Стандартная. О, и обгонять не пришлось. Никого. И все такие заснеженные вылазят со дворов. И не спеша. Один я только хожу без шапки, остальные все в капюшонах затянуты. Ну да, надо же выбираться как-то наружу. Так, ну что, я уже почти приехал по делу, по воскресному делу. Да, в жизни бывают такие вещи, которые приходится делать, независимо от того, как ты себя чувствуешь. Хорошо ты себя чувствуешь или нет, надо подняться. И они иногда бывают человеку дают выжить. То есть, ну а что ты будешь делать? Надо же. И все, туда-сюда вроде как расходился с легонца. И вот ты уже нормально вроде бы чувствуешь себя. Прошло. Что там у нас на Пушкина, сейчас посмотрим.
Я всегда так люблю возвращаться другой дорогой, не той, которой ехал. Туда. Туды. Вот человек, видишь, ждал, куда я. А, он тоже на Пушкина, я смотрю. О, на Пушкина. Когда-нибудь лет через 10, может, найдут эти видео. Где-нибудь в архиве Ютуба, вот, в архиве Ютуба. Ну, может, меня не будет. Ну, надеюсь, что еще эти кадры будут. Посмотрят, скажут, вот ты смотри, наша улица какая 10 лет назад была. Совсем не такая, как сейчас. Может, тут будет авенида такая красивая, красивая, обставленная высокими зданиями, с этими висячими садами Северовиды. Цветущий оазис такой будет, возможно. А чё, поселок-то древний, больше 500 лет, это только по этим самым, по летописям каким-то. А люди, что тут жили, наверное, я так понимаю, между озерами гораздо дольше и раньше. Вот, пожалуйста, добыча воды. И хитрым дедовским способом. Я даже знаю, чья эта машина стоит. У меня на Форде колеса его стоят. Тири-ди-дим. Ну вот, так вот позитивно все выглядит у нас. Летом, конечно, по-другому. Там, если кому надо, можете найти. Так, ну я вроде еду аккуратно. Что ж вы, бабушки, так на меня смотрите, как на зверя какого-то дикого. Уж я-то берегу наших пешеходов. Вот интересное место и ракурс интересный на собор. Он, кстати, есть на некоторых фотографиях еще Первой мировой войны, вот где-то с этого, и Второй мировой войны, с этого ракурса есть. Он, правда, там хаты другие стоят, но тем не менее. Такое интересное место, колоритное. Когда выбирали для собора место, уже выбрали такое реально высокое, доминирующее такое положение он занял. Нравится мне, как двигатель работает почему-то. А мне не нравится, я знаю почему. Потому что у меня, наверное, ухо одно заложило. Простуда это ж. Вернее, это не простуда, а это бронхит. Здрасте. Такой человек вечно очень похож на меня, кстати. Вечно почему-то он меня рассматривает с таким странным выражением лица. Я его не знаю. Когда выпишу, он все время ко мне пытается прицепиться. А я не люблю конфликтов. Я, честно говоря, очень мирный гражданин. Так, поеду я по той улице все-таки. Почищу дно от соли. Тут они набухали посередине, аж вода стоит. Будете смеяться, но вот у меня машина 16 лет, я на ней езжу, и она еще не сгнила. Хотя иногда бывает, когда я там где-нибудь напишу, мне отвечают: ай, скоро уже развалится. Ты все рассказываешь сказки. Это вот сказки сказками вот так вот. 16 лет в этом году машине.
которая со мной. Со мной она 16 лет. А до меня она еще 10 лет ездила где-то по Европам. Сколько там у нее было реального пробега, никто толком не знает. Я когда брал, было 190 или 187, что-то такое. А потом уже как-то эти цифры поменялись, были вдруг ни с того ни с сего, перекинулись. И правду никто не скажет. И я уже даже точно не знаю, сколько я на ней проехал. Ну, много. Ну, не так, чтобы уже много-много, но много. По крайней мере, слушайте, вот интересно, природа человеческая. Лежишь на подушках, голова болит, мысли дурацкие в голову лезут. Кажется, все. Пришел карачун тебе, церетели. Но нет, выйдешь. Вроде как немножко туды-сюды, тудой-сюдой, влево-вправо. Молока хлебнул пару глоточков свежего. И ты уже как бы и ничего. И уже жить хочется. А то у меня сегодня такое было упадническое. Думаю, воскресенье. Еще ж надо ехать на следующей неделе. Наконец-то оформлять пенсию. То есть, вы представляете, у меня будет пенсия какая-то. А может и не будет, хрен его знает. Я уже как-то смирился с тем, что ее нету. Выкручиваюсь как-то. Как-то выкручиваюсь. Хотя в детстве мне обещали, когда я заступал на работу, в 60 лет, Николай Николаевич, вы будете пенсионером, будете нянчить внуков своих, получать неплохую пенсию. Вот мне 63, ничего нету из того, что обещано было. Слава Богу, что еще пока сил хватает юморить. Ну вот, видите, круг и замкнулся. Я выключал камеру буквально на пару минут, чтобы не снимать то, что не надо снимать. Ну, то есть, как бы, я человека не предупреждал, что я приеду с камерой. Зачем его снимать? Взял, забрал молоко, да и все. И вот сейчас я смотрю, 18 минут весь этот круг занял у меня. Ну, плюс разговор. Пока туда-сюда поговорили. Ну и вот, получился такой довольно интересный пробег. Я уже как-то думал, может быть, в этом году без снега обойдется. Да я смеюсь, конечно. Такого у нас не бывает. Думаю, что снег все-таки будет. Будет все-таки снег. Еще, наверное, сыпанет так, что будем тут возиться с этими нашими лопатами. Кстати, тут, чтобы никому не мешать, чтобы не задувало. Зимой об этом надо думать иногда. Кто тебя дернет? Если вставишь мордой сюда, потом как тебя завести? Как тебя, дружище, завести потом? Да надо будет выталкивать машину, чтобы дернуть. Ну, как-то так. Ну вот мы и в Хопре. Кому интересно, кому не интересно, мне не интересно. Снимаем. О, 12:05.
А я вот не посмотрел. Ну, 20 минут, короче, заняло все это путешествие.